поломалась ребята звоню звоню наш мальчик свой. давайте посмотрим на все вещи Видишь? вот монетки вот такие золотые Есть еще какой видите, это чем мышь. Вот она. Иди такая крутая лицо. Хорошо. У нас тут и не спусти. Вот. Золотой, какой золотой красивый. Тут еще такие исследования. Про алмаз. Вот исследование какое-то исследование-то идет. Этот мальчик. И тут такие но ноги скелеты на вот, ну как сказать, ну, ну вы знаете, есть кунг-фу панда и как это почти из кунг-фу панда. Есть также отбивной молоток, как я говорил. Есть кирка. Есть. Вот. Компьютер у него даже есть. Еще у него есть запасной выход. Тут фон фонари у него есть. Вот. А тут у него э, можно мыть руки после вот этого автоматического туалета где можно держать пульты и управлять этим туалетом. Вот. Хотел сделать, чтобы он выглядел, но пусть он с пультом туалетным поиграет. Вот тут смывать. Вот так он выглядит. Вот он сзади, а вот спереди. Вот. вот есть флажок такой вот так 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 еще есть вот такой как будто на он на корабле есть пила такая ловушка с огнем. есть вот такие дерева, как будто это, какой-то лесоруб. Вот мне, пожалуйста. Есть, э, ну, не светится эта штучка. Ну, зато это дом не может ну как сказать, как будто это строение строится, как будто еще. Вот у него газетка есть, почитать чего, на почте он дал, на почте он взял. Тут у него есть вот такой алмаз крутой. Тут у него алмаз, а тут у него кристалл. Он нашел это все вот таким отбивным молотком. Еще, кстати, он нашел это киркой. Вот как она выглядит, я вам уже показывал. Вот. Ну, ну все, ребята. Больше тут показывать нечего. Пока.